Господу! Жив Господь наш! Слава Иисусу! Вы знаете, в этой фразе, я думаю, все, и воскресение Иисуса, да, что Он ожил, Он живой, и наша жизнь спасенная, прощенная, потому что если жив Господь, то Он слышит наши молитвы. Аминь! Слава Господу! Сегодня я хочу с вами читать из книги Откровения, 3 глава. Вы знаете, сегодня было уже прочитано и сказано, что Иисус Христос, когда въезжал в Иерусалим, это торжественный въезд. Очень часто люди принимают Иисуса Христа в свое сердце, в свою жизнь очень так торжественно. Они плачут в момент покаяния. Да? Я не знаю, как у вас было, но помню, у меня это что-то было тоже торжественное такое, яркое. Но вот надо понять одну вещь. Для чего мы принимаем Иисуса Христа? Потому что, продолжая смотреть дальнейшую историю тех событий, мы видим, что они его торжественно встречали, радовались, восклицали, а через некоторое время что сделали? Они кричали совершенно уже другие фразы, они кричали «распни его, распни», и они причинили очень много ему боли и страданий. Так вот, когда мы принимаем Иисуса Христа, когда мы приглашаем Его в свое сердце и в свою жизнь, что готовы мы Ему дать? Понимаете, да? Вот что готовы мы Ему дать? Если это посвящение, послушание, то это радость для Него. Если это не послушание, грехи, пороки, изъяны и та же самая безбожная жизнь, то это для Него печаль и страдания. Вот просто на минутку задумайтесь, это немножко отступил я от темы нашей сегодняшней, но для размышления, я думаю, очень полезно. Итак, будем читать. Книга Откровения, 3 глава, с 20 по 22 стих. Книга Откровения, 3 глава, с 20 по 22. «Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям». Слава Господу! Вот смотрите, очень сильный стих для меня, я не знаю, как для вас. Написано, что Иисус Христос стоит и стучит. Как вы думаете, это вообще важное событие в жизни человечества или нет? Что сам Иисус Христос, Он стоит и стучит. Но почему не открывают сердца люди? Почему не впускают Христа, как вы думаете? Если бы все бы впустили, да, то сегодня мир был бы просто весь христианский. Да? Все были бы христиане, такие добрые, хорошие. Но почему не впускают? Или Он к одним стучит, к другим не стучит? Как вы думаете? Конечно, написано, всех возлюбил Бог, правда? Всех абсолютно, Он всех людей любит. И таджиков, и узбеков, и татар, слава Господу, Андрей вот сидит здесь спасенный, слава Иисусу. И русских, все национальности, любой возраст. Иисус Христос стоит и стучит. Но почему не все открывают? Смотрите, там написано, перед тем, как отворить, что должно произойти? Кто услышит? Так написано, нет? Смотрите. Если кто услышит голос мой, тот отворит. Так вот, соответственно, отвечая на вопрос, который я поставил, почему не все открывают дверь сердца, почему не все впускают Иисуса? Потому что не слышат. А вот почему не слышат? Вот об этом я сегодня хочу поговорить. Потому что не только неверующие не слышат, к сожалению. Неверующий, понятно, он не слышит, потому что он неверующий, он занимается своими делами. Но очень часто верующие не слышат голос Божий. Вот в этом беда. Написано так, что кто услышит голос, и к тому войдет Христос. И дальше. Побеждающему дам сесть со мною. Вот смотрите, человек, который побеждает. Что побеждает? В сражении, в битве, соревнования. Что конкретно побеждает? Вот это слово побеждающему. Что мы должны победить, чтобы сесть с Отцом Небесным и с Иисусом на небесах? Что мы должны победить? Конечно, в первую очередь это наша лень, наши грехи, наши пороки. Что, кого победить? Соседа победить? Или там, кого мы должны? Конечно же нет, это самого себя. И когда человек, вот здесь две причины, почему люди не открывают двери сердца для Иисуса. Первое, это не слышат. И вторая,
это слышат и что? И не хотят. Все, других причин нет никаких. Потому что либо он не слышит, или он слышит и не хочет открывать. И вот написано так, что побеждающий, то есть человек, который готов побеждать, человек, который переступает через свое «я», человек, который переступает через свои амбиции. Потому что Иисуса принять, многие люди, когда каются, вот я сегодня не зря же начал с этого, что многие люди каются и принимают Иисуса и думают, что это что-то такое, я буду жить так же, продолжать, как и жил, у меня будет все лучше только. Кто так думал, когда пришел в церковь и в молитве обращался к Господу в молитве покаяния? Много людей, я встречал, общался, свидетельства слышал разные, что он говорит, вот так же буду продолжать жизнь, никто ко мне не будет лезть, ничто не будет менять, но лучше будет защита, охрана, благословение, как сегодня мы слышали, да, что деньги будут с неба падать, смс-ки будут приходить. То есть люди думают, что но Писание говорит, что мы должны побеждать, потому что побеждать, то есть тот путь, по которому мы идем с Иисусом, там очень много труда нужно приложить. Очень много стараний, очень много нужно приложить усилия. Не слышат и сознательно не хотят. Смотрите, почему люди не слышат? Не слышат голос Божий. Первое, они спать могут, да? Почему человек не слышит, когда звонят в квартиру или стучат в дверь? Может спать, может нет. Сон может быть причиной, что не слышит. У меня вообще эта тема родилась, я ехал в Называевск позапрошлое воскресенье. И завел будильник, мне надо было рано вставать, завел будильник, на 5:20, на 5:30, на 5:40, и на 6. Думаю, чтобы уже так наверняка, знаете. Уже там электричка отходит, это нужно было. И я проснулся, знаете, в какое время? Как думаете? Нет, на 7 не было будильника. Самый первый, даже 5:20, да? У кого еще какие варианты есть? 6, да? Нет, никто не прав. В 5:40, такое средненько. В 5:40. Но когда я проснулся, я понял, что 5:20, 5:30 я вообще не слышал. Понимаете, я вообще не помню, что будильник звонил. В 5:40 я услышал. Так то же самое происходит в жизни многих людей. Они говорят, как, Бог же, наверное, стучался с малых лет в твою жизнь. Он говорит, вообще не помню, вообще не слышал. Бывало такое, нет? Я когда уверовал, я начал вспоминать, то есть Бог начал мне такие воспоминания показывать, в воспоминаниях показывать сюжеты из моей жизни. Когда, допустим, я недавно рассказывал в 4-м, по-моему, или в 6-м, или в 5-м классе, где-то в серединочке. Учительница подарила нам Новые Заветы, детские такие, Библии в картинках. Представьте, что к чему, да, учительница неверующая, никогда нам не говорила о Боге. Сейчас я ее встречаю, она, простая женщина, неверующая. Но как-то так у нее раз в голове что-то щелкнуло, и она пошла, купила эти Новые Заветы в картинках детские, и нам всем подарила в классе. Представляете? А в то время, это 90-е, ничего не выкидывалось у нас, да, даже если тебе это не надо, какая-то картинка, куда-нибудь приклею. Я не знаю, как вы, но мы так жили, знаете. Все ценное, все важное, что-то вкладываешь какой-то, или фантик от обертки какой-то шоколадки. Все это складировалось, все куда-то мы вклеивали, все чистили. Так мы жили, сложное было время, и все было ценное. Сегодня же смотришь, выбрасывают и ценное, и очень ценное выбрасывают. Потому что жизнь, совершенно другая, а все плачем, что жить плохо, да? Это так, отступление небольшое. Так смотрите. И когда я эту Библию получил, я ее не выбросил. Я ее положил, посмотрел картинки и поставил. Она у меня долго хранилась между книг. Толстой, стихи разные. Как раньше у нас книги эти все стояли. И там она стояла. И когда я уже первый, второй раз посетил церковь, я ее достал и начал читать. Соответственно, не в трезвом виде. Мы с ребятами у меня дома были. Я открыл, начал читать, слава Богу. И Бог начал потихонечку мою жизнь менять, слава Иисусу. Так Бог стучит всегда от рождения. Как только человек родился, как только человек появился на свет, Бог уже стучит в его сердце. Да? Вы верите в это? Стучит. Как это происходит? Как это происходит? Громко, наверное, шумно, наверное, как-то так громогласно? Нет, потихонечку. Потихонечку. Он стучит. Но человек 5:20 не слышит, 5:30
не слышит. Вот тебе уже 30 лет, не слышишь стука Божьего в твое сердце. Вот тебе уже 50, да? Ну все же по-разному, да? Наталья, вот моя, допустим, она бы в 5:20 уже, как огурчик бы встала, и она бы проснулась, да? Она и уверовала, слава Богу, там в 10 или в 11 лет. Ну вот как-то так у нас все идет. А я вот чуть позже, в 19 лет, ну вот чуть позже и встаю, да? Все по-разному. Стук слышат Божий, понимаете, да? Все по-разному. Кто-то спит дольше, ну, душа спит, да? Кто-то чуть раньше просыпается. Но беда большая, что есть, которые просыпаются и не хотят открывать. Ну, об этом чуть дальше. Итак, первая причина, почему люди сегодня, они не слышат голос Божий, соответственно, если не слышат, они не открывают. Ну, кто из вас просто вот, никто не позвонил, никто не постучал, вы просто пришли, раз, посмотрели, дверь закрыли, опять там что-то готовишь, там кушаешь, раз, опять. Ну, вот сегодня про шизофрению говорили, да? Ну, может быть, какие-то подозрения у кого-то могут возникнуть, да, у родственников, если мы так будем делать, да? Просто никто не стучит, не звонит, мы раз, и вот так в день по 10 раз. Это ненормально, правда? Если ты голос Божий не слышишь, если ты не слышишь стук Господа в твое сердце, то, соответственно, ты и не открываешь. Но услышать это тоже очень важный момент. Итак, первая причина, почему люди не открывают двери сердца и почему люди не слышат голос Божий, это они просто могут спать, не слышать. Вторая причина, тоже самая такая, ну, одна из основных, это шум, суета. Не знаю, было у вас такое, нет, когда дома что-то вот происходит, там телевизор, там или гости, или какой-то праздник, и не могут достучаться, дозвониться, домофон, и звонок, и уже по телефону звонят. Ну, бывало такое, да? Когда дома какой-то шум, когда дома какая-то суета, то есть другими словами, когда в твоем сердце и в моем вот эта вот суета, мы чем-то занимаемся потусторонним, там у нас там планы, у нас какие-то движения в жизни, то мы можем не слышать голос Божий. Мы можем не слышать вот этот стук Иисуса Христа. Год, 2, 5, 10, 30. К сожалению, бывает так, что вообще человек уже уходит из жизни, идет в ад, так и не услышал голос, потому что в этой суете вот он прожил, понимаете, да? Бывает еще глухота. Ну, вот у меня дедушка, бывало, не достучишься до него, там и в окна уже стучу, и звоню, и домофон, и домашний, и мобильный. Вот во все, что можно звонить, звоню, а он гуляет, ходит там. Он даже не спит, понимаете, даже не лежит, а вот мимо этого звонка вот проходит, вот мимо звоночка проходит и дальше пошел на кухню. Как будто специально иногда, знаешь, в угол окошко смотришь, вот ты его видишь, а он тебе не открывает. Вот так бывает, что человек просто, ну, у него проблема, у него духовная болезнь, понимаете, он наркомания там или еще что-то, и он не слышит, потому что он больной. И очень часто бывает так, что вот эта суета человеческая, которая в жизни человека врывается, в любом сердце она есть. Нет человека, который бы не был чем-то озабочен, не был, ну, чем-то вот, ну, какой-то суеты не было в его сердце. И вот этот шум, он тоже отвлекает человека и не дает ему сосредоточиться. Кто чем живет, тот то и слышит. Вот запомните эту мысль интересную. Для меня это, по крайней мере, интересная. Кто чем живет, тот то и слышит. Вот как-то раз я наблюдал, человек, ну, дома шум, там дети кричат, телевизор идет, там что-то музыка какая-то поет, и тут он где-то там на кухне реклама, и он услышал, что там комментатор футбольный что-то начинает говорить. У него моментально все эти шумы, они пропали. Он начинает остро слышать, вот что там он комментирует, потому что матч должен был быть вот, и важный какой-то футбольный. Или, допустим, ну, какой-то любимый твой певец или любимая твоя группа, да, музыкальная. Вот ты идешь по улице, и вот представь, там собаки лают, там машины гудят, и все, а ты эту песню слышишь. Бывало у вас такое, нет? Все шумы абсолютно, они как-то так принижаются или просто исчезают, и ты начинаешь слышать то, что тебе, ну, к чему прилеплено твое сердце, то, чем ты живешь. Это тоже очень важный момент, потому что если мы не поймем это, то, соответственно, в нашей жизни, ну, настроя правильного не будет. Как сегодня мы слышали вот этой правильной волны. Кто чем живет, тот то и слышит. Еще очень такая серьезная причина, почему люди не открывают свое сердце для Иисуса, они слышат и не реагируют. Вы знаете, что человек, который ждет Иисуса Христа, человек, который ждет в своей жизни перемен, человек, которому уже надоело все вообще абсолютно, он ждет какой-то перемены, этот человек от двери вообще не отходит. Вы понимаете, да? Человек, который ждет, он вот всегда наготове.
Он всегда готов открыть и впустить что-то, какую-то перемену в свою жизнь. Понятно, что он, может быть, всего не понимает, не знает, как это будет, кто это будет, но он ждет, он ожидает. И очень часто бывает так, что человек, он на все абсолютно стуки он реагирует, потому что его сердце открыто. Представьте, когда ждем дорогого или важного гостя, да? Как мы это делаем? Понимаете, да? То есть не то, что, готовимся, понятно, но мы ждем, вот он должен прийти, вот с минуты на минуту мы слушаем, тихо, тихо, телефон включаем погромче, да, должны позвонить, там, допустим, кредит тебе дать, там, одобрить ипотеку, там, или еще что-нибудь. Ты все, ты ждешь, понимаешь, ты телефон не выпускаешь из рук, ну так или нет? Он у тебя в руках, ты вибро там, ты подсветку включил, чтобы оно мигало, и там самую громкую музыку поставил, вот, и ты с ним ходишь и смотришь. Почему не так же происходит с голосом Божиим в нашей жизни? Вот я хочу, чтобы мы задумались. Почему не так же точно мы ждем вот этого стука Божьего, да? Когда Бог придет и что-то нам проговорит, что-то скажет, войдет с какой-то переменой, какие-то вещи в нашей жизни произведет. Почему? Может быть, это не такой дорогой гость для нас? А? Вот давайте задумаемся. Может быть, Иисус Христос не так дорог для тебя, что ты даже не прислушиваешься, что там происходит возле двери твоего сердца и что вообще происходит в твоем сердце. Это очень важный момент, о котором мы должны задуматься. Дорог ли сегодня для тебя Иисус Христос? Насколько Он для тебя важен? Может быть, давно ты Его не ждешь. Что-то в твоей жизни получилось, что-то перемены какие-то пришли, и на этом все. Кто-то, может быть, из нас скажет так, что я однажды услышал этот стук в сердце, да? И я открыл свое сердце, и Иисуса впустил. Есть такие, кто покаялся и сегодня считает себя спасенным? Я такой человек, слава Господу. Было время, пусть в 5:40, но я услышал. Пусть в 19 лет, но я услышал голос Божий, вот этот вот стук в мое сердце, и я сердце открыл, и Господь Иисус вошел в мое сердце. Слава Иисусу! И вот, может быть, вы сейчас сидите здесь верующие, спасенные, которые считают себя людьми верующими, в чем сердце живет Иисус, и вы говорите, что это не для меня. И Иисус Христос стучит, это надо кому-то вот там неверующему, кто еще не принял Иисуса Христа. Посещают такие мысли, нет сейчас у вас? А? Нет? То есть Иисус нужен вам, чтобы стучал. А если Он уже внутри? Он же уже вошел, мы же уже Его приняли или нет, верующие? Значит, нам не нужно быть внимательным, вот эту суету, шум из сердца удалять. Или нам можно, Иисус рядом и нормально. Дома там, в сердце, понимаете, да? Своя жизнь, своя тема. Как нам быть вот с этим делом? Или это только к неверующим? Что Иисус Христос стучит к неверующим, для всех, да? Ну а как тогда мы можем это отнести к нам, к верующим людям? К неверующим понятно, да? Что он неверующий, его дом пустой, там развал, там нет Господа. И Иисус стучит, чтобы его спасти, чтобы навести порядок в жизни и так дальше. А вот верующий человек как? Вы знаете, молился, и Господь дал мне такую картинку, что вот человек впустил в свое сердце Иисуса, услышал, понял, что ему нужен Христос, да? Он так устал жить. И вот он открывает дверь, сердце, момент покаяния, Иисус входит, он радостный, правда? Торжественный въезд в Иерусалим, все хорошо. И вот Иисус в его доме, он закрывает за ним дверь, они разместились в гостиной или в зале, они сидят какое-то время, может быть, это длится год у кого-то 10 лет, у кого-то 5 лет, у кого-то месяц. У всех по-разному, да, мы все разные. И вот какое-то время мы сидим с Иисусом, мы слушаем Его наставления, но это что-то новое, да, в нашей жизни. Представь, ты всю жизнь жил, там, у тебя носки везде разбросаны, там, у тебя там кастрюли уже там заржавели, сгнили, там, немытые. В жизни, в сердце, понимаете, да, я говорю, что ты как-то. А кто-то, наоборот, у него всю жизнь было в порядке, все нормально, но Христа не было. И он понял тоже, что Иисус стучит, ему нужен Господь, и он тоже двери сердца открыл. Разницы нет. И вот ты сидишь с Иисусом, и ты вдохновляешься, Он тебя учит, Он тебе говорит, ага, вот здесь надо порядок навести, здесь нужно убраться. И Он помогает в жизни в нашей наводить порядок. Слава Господу. Смотришь, человек там заулыбался, там, из депрессии вышел. Смотришь, человек покаялся, там, курить бросил, там, выпивать, там, материться, да. И смотришь, видно, что в его сердце, в его жизни живет Иисус Христос. Видно.
Жизнь меняется. Но потом на каком-то этапе, знаете, что может происходить? Я не говорю, что со всеми это происходит, но может быть такое произойти, когда вот ты посидел какое-то время, да, ну, гость дорогой, там все, но давай, ты размещайся здесь и в другую комнату. И прошел, закрылся и живешь себе дальше своей жизнью. Свою фонотеку туда перенес из этой комнаты, свои носки туда закинул, свою посуду грязную туда забил. И вроде бы у тебя перемена-то есть. Вроде бы Иисус в твоей жизни живет. Ты христианин, ты песни поешь, аллилуйя, слава Богу. Ты собрания посещаешь, ты Библию читаешь. Но стук продолжается. Куда уже стучит Иисус? В ту комнату, где ты спрятался от Него. Он стучит. А ты думаешь, у тебя все нормально. Стук нужен тому, кому-то другому человеку. Нет. Вот этот процесс Божьего освящения в нашей жизни, он длится будет всю нашу жизнь. Постоянно. Послушайте. Иисус Христос нам нужен не только для покаяния. Вы услышали меня, нет? Иисус Христос нам нужен не только для спасения и прощения грехов. Иисус Христос нам нужен, чтобы мы жили святой и праведной жизнью, чтобы мы менялись. Иисус нам нужен, чтобы мы не запутались дальше во грехах, чтобы мы не превратились вот в тех отступников там, и так дальше. Иисус нам нужен всегда. Я не знаю, как вам, но мне нужен Иисус всегда. И пусть, может быть, не сразу я Его впускаю во все свои комнаты, своей вот этой хижины, да, своей жизни, но постепенно это нужно делать. Постепенно. И верующим людям тоже нужно слушать этот голос, слушать этот стук, потому что Господь Иисус идет дальше по нашей жизни, дальше. Он хочет в глубины заходить, все глубже и глубже менять, потому что ничто нечисто не войдет, Он хочет менять, освещать всю нашу жизнь. Слава Господу. Вы услышали, да? И представьте, вот Он стоит, стучит и говорит: Василий, открывай с комнаты. А ты думаешь, ну я же спасенный. Слава Господу, ты там усиленно молишься за неверующего папу своего или за неверующую маму. А тебе тоже нужен стук этот. Тебе тоже нужно слышать голос всегда, чтобы твой слух, он не притупился. Ну аминь или нет? Чтобы твое сердце, оно менялось, и жизнь твоя преображалась. Слава Господу. Итак, смотрите, Иисус Христос говорит, что кто откроет, кто отворит, к тому зайду, буду вечерять, и жизнь человеческая будет меняться. Сегодня Иисус Христос стучит в наши сердца. Абсолютно каждому человеку. Верующий ты или неверующий, я в этом убежден. Потому что Он хочет наши жизни менять. Он хочет преображать. Он хочет нас насытить вот этой жизнью в Боге. Бог недалеко. Некоторые люди думают, что они убежали от Господа или бегут от Него, и они отдаляются от Бога. Вы знаете, что этого не происходит? Как бы человек не бежал от Бога, как бы он от Него не убегал, расстояние или вот этот вот промежуток между Богом и человеком, он не меняется. А знаете почему? Я убежден в этом. Потому что Бог, Он следует за тобой. Отступник, неверующий, самый падший грешник ты. Там, я не знаю, что ты натворил, там, делов каких, там, ушел из церкви или вообще никогда не приходил к Богу. И вот ты бежишь от воли Божией. Господь рядом. Написано, Он оставляет 99, идет за одной овечкой. Это Его сердце, это Его любовь. Почему Он это делает? Потому что Он не хочет тебя потерять. Потому что Он очень сильно любит тебя. Он хочет, чтобы ты, услышал вот этот вот стук. Он хочет, чтобы ты открыл двери сердца своего. И Он зашел и менял твою жизнь. Слава Господу. Наш Бог чудный, наш Бог великий, Он всемогущий, Он живой. Он никогда не отступит от тебя, от твоей души. Пока мы живы, есть надежда, слава Господу. Пока мы живы, есть возможность. Голос немножко срывается у меня. Пока мы живы, у нас есть возможность услышать. Мы должны приложить усилия, всю суету в сторону. Если ты же ожидаешь голоса Божьего, ты его услышишь. Знаете, как написано, овцы мои, что они делают? Они слышат голос пастуха. Так вот задумайся, если ты сегодня считаешь себя человеком Божьим, овечкой Божьей, слышишь ли ты голос Божий? Или, может быть, ты от Пасхи к Пасхе, да? Или от служения к служению? Бог, Он всегда говорит. Он всегда хочет нас напитать, наши души. Мы же кушаем каждый день, да, по 3 раза, кто-то по 5, а кто-то, я не знаю, там, может быть, 1 раз, да, много. Все по-разному, да. Но мы все питаемся. Почему? Потому что если мы не будем кушать, мы просто погибнем. У нас не будет силы.
Так вот, наша душа, она нуждается в постоянной подпитке от Господа. Наша душа, она нуждается всегда в слове от Бога. Слава Иисусу. И мы всегда должны ожидать, мы всегда должны слышать, мы всегда должны вот этот вот стук для нас должен быть, знаете, как, ну вот как девушка, допустим, она ждет любимого. Ну прям вот, ну это все для нее. Это вот эта встреча, это самое дорогое, самое драгоценное. И вот она ждет, и вот этот вот, или даже нет, она уже шаги слышит, да? Шаги слышит, не туда, опять сидит, слушает. Там что-то мама кастрюлями забрякала. Мама, не мешай, я слушаю, я жду жениха, ждет. Опять двери в подъезде хлопнули, или машина подъехала, опять ждет, опять ждет, не унывает, да? Опять ждет, и тут раздается долгожданный. Или знаете как? Свой стук, да? Она узнает его. Она узнает. Почему она его узнает? Потому что она его что? Она его ждет. Вот видите, здесь вот секрет. Если ты не ждешь своего Господа, если ты не ждешь голоса, если ты не хочешь его услышать, если ты не ожидаешь своего Господа, чтобы Он пришел, что-то вдохновил тебя, как-то вразумил, то, соответственно, ты не слышишь. Он стучит, стоит, стучит. 5:20, 5:30, 5:40, 6, 7, 85. А там уже не слышишь, потому что уже все, уже слуховой аппарат надо. К сожалению, бывает так, что люди умирают, они так и не открывают двери сердца. Послушайте, это очень важный момент. Истина, знаете, в чем? Что если человек не впустит Иисуса в свое сердце и умрет, уйдет из этой жизни земной, он попадет в ад. Каким бы хорошим он ни был, как бы у него там чисто не было в его доме, там нужен Иисус. Без Христа нам нет спасения. Аминь. Давайте мы будем прислушиваться. И верующие, и неверующие. Неверующие, чтобы принять Иисуса и спасение в свое сердце, в свою жизнь. А верующие, чтобы каждую комнату, каждый уголочек своего сердца отдать Иисусу. Аминь. Чтобы вот этот процесс освящения, очищения, он никогда не прекратился в нашей жизни. Чтобы мы там по этой хижине не бегали, не прятались от Господа. Понимаете? Не прятались. Но чтобы мы смело шли и говорили: Иисус, это для Тебя. И эта комната для Тебя. И вот этот вот чуланчик тоже для Тебя. Да? Чердак. Все комнаты. Все для Тебя, Иисус. Это процесс. Послушайте, я обращаю на это внимание. Это сразу не происходит. И у меня в жизни это сразу не происходило. Сначала на порог впустил, да? Потом дальше. Пусть никогда не останавливается процесс изменения. Доверяйте Господу, прислушивайтесь к Его голосу. Он хочет менять нас, Он хочет сделать нас еще лучше, чище и благословенней. Аминь. Слава Господу. Господь стучит, прислушайтесь. Каждому из нас и сейчас стучит в твое сердце. И когда ты уйдешь отсюда и дома, и на молитве, и когда ты ложишься спать, и даже во сне, когда мы спим, Иисус тоже стучит. Стучал когда-то к вам Иисус? Когда вы спали? Ко мне стучал много раз. Бывало так, что я вот на Старомосковке жил, в 3 часа ночи проснулся, не понял, от чего проснулся, и спать не могу. Глаза даже не моргают, мне кажется. Нет сна, и все. Я лежал, а потом, слава Господу за Его мудрость, пришла она мне, в мой мозг сонный. И я понял, я говорю: Господи, что Ты хочешь? Что Ты хочешь? И Он мне напомнил об одной сестре. Я встал на колени и помолился за нее, искренне от сердца. Спать-то хочется. И все, и лег на подушечку и уснул, как миленький. Все. Господь стучит всегда. Его стук не прекращается. Знаете, один человек сказал: пока бьется твое сердце, это и есть стук. Пока бьется твое сердце, это стук Божий, стук Божий, стук Божий. Верующий, неверующий, разницы нет. Он всех хочет менять, спасать, очищать. Аминь. Слава Господу. Давайте мы это слово примем. И будем всегда помнить, размышлять и думать о том, что мы, вот эта суета, вот эти какие-то хаосы в нашей жизни, они не должны заглушить голос Божий. Они не должны сегодня заглушить наш сон. Знаете, душа подзасыпает. Иисус говорит: бодрствуйте со мной, они захрапели. Бывает такое, что наши души тоже, у верующих тоже бывает, ослабевают и засыпают. Но мы должны бодрить себя Словом Божьим, молитвой, постом. Мы должны бодрить. Мы не будем бодрить, так наш Господь будет нас бодрить.
через какие-то болезни, обстоятельства. Нужно оно вам? Нет, мне нет. Так давайте мы сами будем разумно двигаться по жизни и сами Ему открывать двери нашего сердца, всех уголков нашей жизни, чтобы Он входил, потому что Он плохого не принесет. Плохого не принесет, только доброе и хорошее. Аминь. Слава Господу. Давайте помолимся. Помолимся, друзья мои, за то, чтобы вот этот голос никогда мы ни с чем не перепутали. Чтобы никакая суета, никакие хобби, ничто, никакой бизнес, он не смог заглушить голос Божий в нашем сердце. Друзья мои, это очень важно. Человек, который не слышит голос Божий, человек, который не слышит вот этот вот стук в его жизнь, этот человек обречен просто на погибель, этот человек обречен на ошибки, этот человек обречен на многие проблемы в своей жизни. Послушайте, слышать голос Божий – это самое великое счастье и радость. Каждый день, каждую минуту, каждое мгновение слышать Его голос, знать, куда Он хочет идти, Его движения, Его мысли, Его чувства, Его переживания – это большое благословение для всех нас. Помолимся, закроем свои глаза, откроем сердце для Иисуса. И, может быть, ты никогда еще не принимал Иисуса в свое сердце, но сейчас ты понял, что Господь стучит в сердце каждого. И ты понимаешь, что если ты не примешь Христа, то ты просто погибнешь. Сейчас у тебя есть хорошая возможность услышать этот стук. Он сегодня стучал громко, вы сидели тихо, и этот стук, он слышен был каждому из нас. Так вот сейчас есть хорошая возможность, если ты никогда не принимал Иисуса в свое сердце, открыть свое сердце для Христа и впустить Его. Бог только даст тебе спасение и прощение от твоих грехов. Если ты верующий и понимаешь, что ты уже давно не слышал голос Божий, настолько ты осуетился, настолько ты уже куда-то чем-то увлекся, настолько вот этот шум в твоей жизни, он просто перебивает все вот эти вот Божьи волны и Божьи мысли, которые Господь хочет послать в твою жизнь, в твое сердце, в твой разум. Тебе нужно сейчас также обратиться к Господу и сказать: Господь, я не хочу прятаться от Тебя в каких-то комнатах, в углах, в чуланах своей жизни. Я не хочу ничего таить от Тебя, Господь. Я хочу полностью посвятить свою жизнь Тебе. Потому что только через полное посвящение человек будет благословен, человек будет силен, и человек исполнит волю Божью. Помолимся.